Ребята, всем привет! Я снова продолжаю снимать видео. Наконец-то я вернулся. Я сейчас в отпуске. Я в Анапе, в отеле Олимп. Кто-то, если был, напишите, пожалуйста, в комментариях. Сегодня у меня прохождение второй главы с Эмили. Но только не секретной концовки. Я уже снимал про нее, как я проходил секретной концовкой. Сегодня будет без нее. Так, сейчас я рекламу пропущу. Так, все, погнали. Так, лома нету, ручка. Плохо, конечно. Начало, но все равно. Так, отмычка. Но я сегодня прошел, это было, в принципе, легко. Нужно поскорее найти. Какие там надо... надо, короче, надо будет запереть маньяка в туалете. Да, это очень звучит как-то очень странно. Надо будет его запереть в туалете. Вот на вот этой вот бумажке написать. Там, короче, код какой-то секретный. Чтобы достать ключ-карту. А с помощью ключ-карты мы сможем, короче, выбраться. Так, все, круто. Угу. Так, лом. Погнали. Кусок льда. Загружаем его. Сейчас ждем, пока сварится, так сказать, эта фигня. Твою же. Ты что там шумишь? Что там шумит? Так, все, мы достаем ключ. Можно сразу открыть дверь. Но она нам, в принципе, не пригодится. Закрываем. Надеюсь, он ничего не заметит. Так, все, сейчас. Так, все. Это страшилище уходит к Максу. А я когда проходила, мне надо было вон от того ящика взять рычаг, положить в этот ящик, который сейчас несет Фрэнк. Этот мне ящик нужен был. Ну, чтобы, короче, он приехал ко мне на лифте. Так, все. Вот в этом сейфе лежит ключ-карта. Так, все, у нас есть доступ к этой двери. Так, здесь капкан. Ножницы сразу берем. Угу, рычаг. Ведро. Круто, все, мы все нашли. Так, надо надо перерезать. Так, тут, наверное, будут ключи. Круто. Я попытаюсь сделать максимально все быстро, потому что мне очень много места занимает. Ну, типа, вот всякие прохождения. Кстати, скоро выйдет... вроде как уже 5-я серия или 4-я серия 2-го сезона Киллера. Я думаю, все уже заждались. Я сам уже что-то хочу поснимать. Мне уже надоело, блин, только одну метель снимать. Так что ждите, я скоро буду снимать. Я буду почаще скоро снимать Гори Бокс. Ну, именно Киллер. Так что... Может быть, даже сегодня еще не хватит, может, завтра я сниму. Там... Ну, там у меня максимум, может быть, будет там до 8-й, до какой-нибудь серии. Там в 8-й серии будет такая развязка, ну, прям вообще жесть будет. Там... Я даже не буду спойлерить. Там просто, ну, видеть надо такое. Ну, сразу дам подсказку, то, что главный герой, который все... Ну, сам... Все, больше подсказок не будет по поводу Киллера. Сейчас меня придет. Сейчас я включусь. Так. Все, вот он, страшилище. Вроде все на месте. Так. В принципе, уже можно считать, мы прошли игру, потому что нам осталось дело за малым. Нам надо будет сейчас забрать, наверное, там раствор. Да, вон нам надо будет. Сначала нам надо будет, короче, забрать раствор, чтобы написать код. После чего нам надо будет включить компрессор, чтобы этот отвлекся и быстренько его запереть там. Так, здесь у меня предохранитель. Угу. Ой, куда я... Так. Вставляем сюда предохранитель. Идем. Теперь у нас... Ой, я подумала, это капкан. 7-6. Так, смотрите, знаете, как сейчас действуем? Ага, только здесь легко вообще. Давай, быстрее поднимайся. И тут осталось дело за малым сделать.
Отлично. Всё. Ну, по факту мы должны успеть. Все, ребята, мы, в принципе, уже, можно сказать, прошли игру. Осталось дело за малым. Я вот недавно смотрел у ютубера, у примерно такого же, как у меня. Так, ребята, запомните, 5927. 5927. Нет. Что за шум? 5927, я теперь буду всегда теперь. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Да! Так, 5927. Сейчас, когда она скажет давай, мы сразу идем запирать этого гения. Все, давай. Долбаный компрессор. Так, давай, сейчас. Давай. Так, 5927. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Валим. Все, ребята, мы прошли. Думай быстрее. Так. Быстрей! Я сейчас обосрусь, ребята, все. Мы сбежали аж за 8 минут. Почему у меня на видео сейчас показывает 6? Ну, ладно. Все, всем пока. С вами был Диманчик. Мы прошли Метель, 2 главу, без секретки. Секретку вы можете посмотреть у меня на канале. Она там где-то есть. Всем пока, мои любимые подписчики. Давайте, мы идем к нашей цели. 50 подписчиков, далее у нас будет 100. Давайте, я вас верю. Всем пока.